соседями в многоквартирном доме. Да. Вот. Конкретная ситуация, большой ремонт с перепланировкой. Вот. И вот, насколько я понимаю, здесь у нас идет и подключается еще и тема синергии медиации и традиционных методов. Потому что вот то, что у Алексея появилось предписание прокуратуры, вот, это как раз явилось и хорошей причиной для начала переговоров. Вот.